This is such a painful one, and it is so disheartened that children can feel war, and they've been sending notice since 2014 to 2021. 8 good years. Hello lovies, welcome back to my channel. This is Royal Tahila TV Reacts. On this channel, I react to beautiful song, beautiful music, mind-blowing performances. And if you're coming across this channel for the first time, you're super welcome. Do not forget to smash that subscribe button just right here. Turn on your notification bell just beside it, and you'll be the first person to be notified whenever I drop any beautiful video on this channel. There's this flying news about Russian-Ukraine war, and I've reacted to a video, this video talking about what Donbass has actually experienced from the hands of the Ukrainian government. I mean, for the past 8 years of sorrow, pain, in bondage, and Ukraine, according to what I've heard, has been, you know, inflicting pain on their neighboring persons in their country, the Donbass. And a lot of kids, children, adults, both young and old, has witnessed this pain and suffering for good 8 years. This did not just start 2021, but this is something that started since 2014 thereabout, and this has led to a lot of lost life. And I'll be sharing a video today. I would not interrupt this video because I want us to actually understand what these people are feeling. And while people make an accusing finger on some people and some are left out, be it true or fraud, they are real life talks about these things, and this would also open our eyes to that thing that is actually happening in that country. I'm not a politic kind of person, like siding one person or the other, but the truth has to be exposed, the truth has to be known. And you know, a lot of my subscribers has asked me to react to a couple of videos, and that has actually exposed some things that we really need to know, and we really need to see what it is actually. And today I'll be listening to a lady that today we'll be listening to a lady. She's a barbell lifter, that heavyweight lifter, and she won a competition, I think, in Ukraine, and she got a close communication or contact with the president. But when these issues begin to happen, I think in 2015, because I watch little about it, so I would be able to, you know, give you the full the little glimpse before we move into the video. She was saying she'd at least visited Ukraine twice to talk about this death of children in Donbass, that if the government of Ukraine can stop all this or find a final solution to this. But I would leave this to you to see and to decide who and how or what it's all about. Without further ado, let's dive into the video. Господин Шварценеггер, я уверена, что вы меня помните. В 2015 году на турнире Arnold Classic в США я, 15-летняя девочка из России, установила мировой рекорд по штангу 150 килограммов. Вы поздравляли меня, расспрашивали о России, а я плакала от радости. Вы казались мне таким чутким, добрым и умным. Вы оставили мне автограф на рукаве вашей фирменной куртки, и она осталась у меня на добрую память о нашей встрече. Установить этот рекорд, выжать тяжеленную штангу в тот раз было для меня делом чести и огромной ответственностью. Я везла для вас, господин Шварценеггер, письма и фотографии о детей воюющего Донбасса, в котором к марту 2015 года я побывала дважды. Да, я не смогла спокойно сидеть дома в Москве, когда Украина объявила Донбассу войну. И когда для моих ровесников с Донбасса школьный звонок означал не только веселую перемену, но и начало обстрела и бомбежки. В каждой школе, где я выступала и общалась с ребятами, я рассказывала в первую очередь о вас, о моем кумире и в спорте, и в жизни. Обычный мальчик из бедной австрийской семьи стал известнейшим спортсменом, затем киноактером, затем политиком. И все это благодаря спорту,
и целеустремленности. Конечно же, все знали и смотрели ваши фильмы. Я рассказывала ребятам, что весной 2015-го я снова еду в США на соревнования и, возможно, увижу вас. Ребята, обычные школьники из Луганской и Донецкой республик, начали писать письма и слать фотографии с просьбой передать их вам. Они рассказывали терминатору, как живут на войне. Просили помощи, просили самых простых советов. Как в таких тяжелых условиях заниматься спортом, как развиваться, как стать успешным человеком. Ребята видели в вас сильного героя, который, как они надеялись, смог бы их защитить. Я распечатала фотографии, перевела письма, передала вам конверт и сказала: «Арнольд, я недавно была в Донбассе с гуманитарной спортивной миссией. Там идет война, и дети, школьники просили передать эти письма для вас. Вы сказали тогда: „Ukraine, да-да, я знаю, я посмотрю, я буду работать над этим“. И передали конверт своему помощнику. Господин Шварценеггер, я посмотрела ваше обращение к россиянам. Очевидно, вы не работали с теми письмами, которые я вам передала, хоть и обещали. Вы замечательный мотиватор, спортсмен и актер. Вас действительно любят в России. Но ваше обращение основано на какой-то другой, придуманной реальности. Так часто бывает в кино. Но правда о том, что было, Арнольд, она в письмах, которые с 2015 года лежат у ваших помощников. Настоящая реальность, Арнольд, на Аллее Ангелов в Донецке, где каждый может прочесть имена детей, которых убили пули и мины украинской армии. With this, not even adults seeking for refuge or freedom or peace, but the little children knew what war is. Children are being, they experience bombing, killing, shooting of children. Not even adults now talking about it. Not even adults now talking about it. Children don't lie. This is real. There is war going on since 2014 till this year, and Russian government had to set in to save these innocent children, their family members, adults and young. War is not something to come by. Let's keep watching, guys. Реальность в том, Арнольд, что ваш терминатор не только не защитил, не помог, не спас детей Донбасса, но даже не прочитал их писем и не разобрался. Господин Шварценеггер, я с 2014 года больше 20 раз побывала на Донбассе, в самых горячих и страшных местах. Я посетила более 120 школ, пообщалась с тысячами детей, провела больше сотни детских спортивных мероприятий. Хотя я обычная русская девушка, а не железный бесстрашный воин-терминатор. Вы рассказываете в своем обращении о вашем отце, который не любил русских и который в рядах нацистов пришел с оружием на мою русскую советскую землю. Вы говорите о том, что на Украине нет нацизма, и о президенте евреи, и о том, что русские бомбы сейчас якобы уничтожают Украину. Арнольд, иногда очень сложно разобраться, находясь в тысячах и тысячах километров от нас, но у вас же где-то с 2015 года лежат те самые письма и фотографии. Да на самом деле вы могли просто приехать и увидеть все лично. Вы же смелый человек. Если приезжали, например, к американским солдатам в Ирак, учили их тренироваться и поддерживать форму во время операции «Буря в пустыне». Я не спрашиваю, Арнольд, что делали тогда ваши военные в Ираке и зачем вы его разорили. Наверное, вашему правительству виднее. Но я хотела бы напомнить вам, один раз ваша семья уже была обманута нацизмом, и ваш отец пришел с оружием на мою родину, убивал и калечил моих соотечественников. Именно эта ошибка была причиной вашего бедного детства. Именно из-за этой ошибки ваш отец не любил русских до конца жизни. Гитлер тогда получил по заслугам, но спустя столько лет его идейные наследники опять поднимают голову. Я хотела бы напомнить вам, что когда-то и вы сами восхищались Гитлером, в чем потом долго раскаивались. Но те, кто на Украине восхищается пособниками Гитлера, такими как Степан Бандера, далеки от раскаяния. Захватившая власть на Украине бандеровщина крушит памятники советским воинам. Улицы украинских городов называют именами нацистских преступников. А народу Донбасса, который был не согласен с государственным переворотом, объявили войну.
которая за 8 лет унесла более 14 тысяч жизней, одних только мирных людей. А то, что господин Зеленский, как вы говорите, еврей, им не помогло. Нацизм не имеет национальности. Нацизм – это не от слова «немцы», а русофобия – не лучше антисемитизма. Помните, как во второй серии «Терминатора» в «Судном дне» ваш герой отправляется в прошлое, чтобы не допустить создания Скайнета, который будет виновен в гибели человечества? Специально военная операция России не имеет цели уничтожить украинский народ. Она направлена на неонацистский Скайнет, который за эти годы полностью подчинил себе Украину и вот-вот мог превратиться в неуправляемого монстра, опасного для всех соседей, не только для нас. Господин Шварценеггер, найдите и перечитайте те письма, которые дети Донбасса писали вам в далеком уже 2015 году. В самое ближайшее время я снова собираюсь посетить школы Донбасса. Арнольд, я уверена, там не страшнее и не опаснее, чем в Ираке. Я приглашаю вас увидеть все своими глазами. Не вставайте на сторону Скайнета, Терминатор. Вам ли не знать, что добро должно быть с кулаками? This is such a painful one, and it is so disheartened that children can feel war, and they've been sending notices since 2014 to 2021. 8 good years, but nothing was done. And I begin to think sometimes that if we can picture our own child or your own family member being bombed or being killed, what will be our fate? Are we going to be happy and be silenced about all this? I would like you to drop your comment, your view at the comment section. I do not accommodate it, but in all, I want us to take some minutes to pray for these countries, be it Ukraine or Russian or Donbass, that God will speak his peace on this nation. I believe you guys have seen some of the reasons why issues are happening around the world right now. And I hope you've learned one or two things from this video. Do not forget to give it a massive thumbs up. Do not forget to share. And I'll see you in my next video. Signing out.